Зеленый сигнал светофора. На перекресток с левым сигналом поворотника въезжает ВАЗ-2107. Не убедившись в отсутствии встречных автомобилей, водитель начинает поворачивать. Доли секунды, и в семерку врезается иномарка. От сильного удара отечественную машину перевернуло и выбросило на тротуар, на котором в это время находились люди. Только чудом никто из них не пострадал. Я тоже. Дебил. Да выпендривались. Придурки. Слушай, я в аварию попала. Все живы? Все живы? Открывай, открывай! Корона не хватит. Что там? Мерит, соскучился по мне? Не знаю, сейчас придешь, спросишь. Соскучился. Ёп. Что за нахуй, блядь, а? Помогали многим, как ни крути, кулаки и ноги, как ни крути, куда бы ни вели дороги, как ни крути, и кем бы ты ни был в народе, как ни крути, помогали многим, как ни крути, кулаки и ноги, как ни крути. Мы хорошо устроились в этой трехкомнатной хате, но с меня хватит, говорю матери Кате, мне неплохо. Ты сбил женщину.